7,5 тысяч квадратных метров, которые наполнены жизнью. У нас сейчас на базе лабораторного комплекса работают более 200 научных сотрудников в области наука жизни, более 100 аспирантов, более 150 студентов магистратуры. В общем, сейчас это очень классная, не имеющая аналога в стране площадка для использования генетических технологий и в сельском хозяйстве, и в области наука жизни. Но самое главное, это сейчас наша главная площадка для реализации наших образовательных программ. И надо сказать, что при создании университетских программ, да, именно университетских, при создании лабораторного комплекса, когда эта концепция разрабатывалась вместе с Андреем Александровичем, мы заложили принцип открытой инфраструктуры. То есть все то дорогостоящее оборудование, которое было закуплено для лаборатории университета, оно используется всеми научными группами университета и, более того, работает в интересах высокотехнологичных российских компаний. Поэтому загрузку мы стараемся приблизить максимально. Ну и поскольку, конечно, сейчас есть проблемы с были проблемы с техническим обслуживанием этого оборудования, мы создали собственную инженерно-техническую службу, которая полностью обеспечивает и обслуживание техническое, и ремонт всего того высокотехнологичного оборудования, которое закуплено. Мы сейчас с вами прогуляемся, посмотрим лишь малую часть наших лабораторий и проектов. И с нами сейчас два молодых ученых еще будут наших. Это Арсений Южалин, который работает в области иммунотерапии рака, и Константин Невко, который является представителем Центра информационных технологий. Ждемте. Здесь мы находимся в лаборатории биотехнологии растений. Здесь наши молодые ученые работают над созданием новых сортов сельскохозяйственных растений, используя технологии редактирования генома. Это не генно-модифицированные организмы, то есть мы не переносим несложный генетический материал в растения. Мы фактически вносим точечные мутации в геном растения, фактически имитируя то, что делает эволюция, делает случайным образом. Мы же, поскольку мы знаем целенаправленно, мы фактически просто ускоряем эволюцию в сотни раз. И эти растения, которые мы получаем, они фактически ничем не отличаются от тех, которые случайным образом могут получиться в природе. Что мы делаем? Покажу вам. Например, мы здесь ведем работы по редактированию генома винограда. Вы видите сорт Мерло. Мы впервые в мире смогли отредактировать геном винограда и получить виноград, который устойчив к грибковым инфекциям. Меньше потери урожая, не нужно травить фунгицидами. А клубника, которую вы там дальше видите, это тоже отредактированная клубника, которая в 12 раз больше содержит кверцетина. Это такое полезное вещество флавоноид с антиоксидантными свойствами. То есть такая молодильная клубника в итоге получилась. Вы обрабатываете? Вот виноград, да, химия обрабатывать не нужно при этом. Дальше у нас там горох еще культивируется, мы разрабатываем технологии увеличения продуктивности по биоху. Ну, понятно, что методы генной инженерии, они могут применяться не только в сельскохозяйственном хозяйстве, но очень активно используем их в медицинских целях. Сейчас мы используем технологии редактирования генома для создания методов генной терапии наследственных заболеваний. Например, гемофилия. Что мы сделали? Мы, понятно, там за рубежом сейчас создали супердорогие лекарства на основе рекомбинантных вирусов, генетически измененных вирусов. Но это такая тупиковая ветвь, на самом деле, развития биофармацевтики. Потому что вирусы имеют большие проблемы с безопасностью. Они иммуногенны, они могут вызывать побочные эффекты, и разработка и производство их достаточно дорогостоящие. Что мы сделали? Вы помните, в пандемию ковида за рубежом применялись МРНК-вакцины. Мы фактически сделали обратный инжиниринг этой технологии, создали патентно чистую технологию, и теперь мы с помощью таких вот липидных наночастиц мы доставляем, например, в клетки печени так называемая система редактирования генома, которые целенаправленно вырезают мутацию и вставляют правильный участок гена. И достаточно лишь несколько процентов клеток печени. Как вы сказали, что это правильно? Мы проверяем очень тщательно сейчас на лабораторных животных. И достаточно лишь там несколько процентов клеток печени таким образом генетически модифицировать, чтобы у человека полностью восстановилась нормальная продукция фактора свертывания крови. Вот мы сейчас по гемофилии Б сделали мышку генетически модифицированную, которая несет вот такую мутацию. Вы знаете, похожая опыт была в династии Романовых, из-за которых они страдали гемофилией. Рассказывали. Вот. И мы сейчас как раз мышку лечим. Она передается только по женской линии. Да, она с X-хромосомой, да. Мальчики болеют, передается по женской линии. Вот мы сейчас уже показали, что мы можем отредактировать на мыши. Сейчас, конечно, будет очень большое количество проверки безопасности. Если это случится, при позитивном исходе, да, мы пойдем, надеемся, выйти на клинические исследования пациента. Аналогично мы такой подход используем для лечения наследственной слепоты. Есть целый ряд синдромов, когда из-за мутаций у ребенка начинают гибнуть клетки сетчатки, которые воспринимают свет. И уже в детском возрасте, подростковом, он необратимо слепнет. Зрение не восстановить, сетчатка погибла.
Если в этом возрасте начать вводить как раз системы редактирования генома, которые справят вот этот генотип этих рецепторов, то человек может сохранить зрение. С помощью таблеток не делается, да? Это делается с помощью, вот, в случае наследственной слепоты, это введение под сетчатку глаза. Вот мы сейчас с нашими партнерами, офтальмохирургами в Екатеринбурге, мы вывели тоже линию мышей, которая имеет ту же мутацию слепоты, что у человека. И вот они на новорожденных мышатах отрабатывают введение под сетчатку, с тем, чтобы посмотреть, как это будет, а потом работать у мыши. Мы надеемся, что также это будет перенесено уже на человека. Вот здесь в этой лаборатории химической наши молодые ученые, собственно, разработали технологии синтеза одних из самых дорогих субстанций препаратов для лечения наследственных заболеваний. Это рездиплам для спинальной мышечной атрофии, адалурен для медистрофии Дюшена. Очень сложная технология. Швейцарцы, например, разрабатывали ее 5 лет. У нас молодой парень-аспирант сделал это за 1,5 года, причем сделал это так классно. Сейчас мы подали заявки на патент, публиковали статьи, ко мне начинают уже из-за рубежа сыпаться просьбы трансфер технологии это сделать, потому что действительно она очень, очень красивая. Ну и вот сейчас у нас уже заканчивается строительство опытно-промышленного производственного участка. Дело в том, что этот проект был выполнен в рамках пилотной программы Российского научного фонда поддержки прикладных исследований. То есть там компания Resident и ТЦ Sirius, это дочерняя компания группы Air Farm, она софинансировала этот проект вместе с Российским научным фондом и построила, вложила сейчас почти уже 1,5 миллиарда рублей в строительство маленького завода химического воздействия, который будет в таких микроколичествах выпускать субстанции орфанных препаратов, ультрадорогие, и готовить индивидуальные препараты для пациентов. Мы надеемся, что в следующем году вот та технология, которая здесь уже была создана в этих лабораториях, будет перенесена на промышленный участок и начнется уже производство. Но самое главное, что вот эта вот производственная инфраструктура, которую вот Елена Владимировна здесь тоже выстраивает в ИТЦ Sirius, она же не только для этого конкретно проекта. То есть фактически любые проекты по созданию новых молекул, которые у нас в университете разрабатываются, могут быть перенесены на эту площадку. Таким образом, мы просто уменьшаем барьеры для коммерциализации. Так, например, вот здесь мы в этой тоже лаборатории, у меня молодые сотрудники, аспиранты в рамках большого гранта Миноборнауки, программы генетических технологий, создали препарат для снижения устойчивости бактерий к антибиотикам. Вы знаете, это огромная проблема антибиотикорезистентности. Мы создали препарат, который действительно мышей, зараженных синегнойной палочкой, один из самых грозных патогенов, который устойчив ко всему, спасает от смерти при сепсисе, при заражении крови. Сейчас мы ведем переговоры с одной из российских компаний о лицензировании этой разработки. Ну и, собственно, вот этот принцип технологических платформ, он применим для любых проектов. Мы сейчас находимся в постоянном поиске новых идей, которые могут дать нам перспективы продукты, которые на этой технологии будут доходить, платформенной технологии, доходить до пациента. И очень помогает нам госпрограмма федеральной территории. Здесь была запущена госпрограмма научно-технологическое развитие, в рамках которой финансируются как раз проекты как внутренней группы университета, так и приглашенных ведущих ученых, молодых перспективных ученых. Вот, в частности, Арсений Южалин к нам вернулся из США как раз в рамках вот такой грантовой программы и ведет проект по иммунотерапии рака. Арсений, расскажете? Здравствуйте, я Южалин Арсений, я руководитель молодежной группы в Сириусе. Наша молодежная группа была стажирована недавно, только в этом году, и мы сейчас занимаемся социально значимыми заболеваниями, в частности, это злокачественное новообразование центральной нервной системы. Глиобластома. Глиобластома, глиома и так далее. Это страшные заболевания с крайне низкими показателями выживаемости. В среднем от 3 до 12 месяцев после постановки диагноза. Классические методы терапии, которые сейчас есть, они могут просрочить выживаемость на 2 или 3 месяца, но в конце концов нет эффективного лечения. И все методы, которые сейчас есть, они по большей части паллиативные. Задача нашего молодежного проекта – это найти новые терапевтические стратегии для лечения таких видов рака. В частности, мы занимаемся иммуноонкологией. Мы пытаемся перепрофилировать иммунологически холодные опухоли в иммунологически горячие опухоли, для того, чтобы усилить проникновение иммунных клеток, в частности, цитотоксических Т-лимфоцитов в опухоль, и тем самым победить рак. Для этого мы ингибируем некоторые белки, которые экспрессируются в раковых клетках. Нет, они специфически распознают Т-клетки и убивают, уничтожают опухолевые клетки. Да. Мы ингибируем некоторые белки, которые производят раковые клетки. И эти белки обладают выраженным иммуносупрессивным эффектом. Так, наш перспективный кандидат – это циклин-зависимая киназа 5. И у нас есть все основания полагать, что таргетирование
этого белка нам поможет значительно усилить иммунную инфильтрацию опухолей и в конечном итоге, возможно, улучшить прогноз онкологических пациентов. А вы как долго занимаетесь этой темой вообще? В целом я занимаюсь раком более 15 лет. То есть занимаюсь аспирантуру в Оксфордском университете в Великобритании, проходил, потом переехал в Техас, в город Хьюстон, онкологический центр МD Андерсона, это крупнейший онкологический центр в мире, там работает 25 тысяч человек, и я работал наряду с лучшими классе сотрудниками, которые занимаются проблемой онкологии. Теперь решил вернуться, чтобы двигать науку в России вперед. Нравится? Абсолютно, мне очень все нравится, все на очень высоком уровне, финансирование есть, доступные, уникальное оборудование, приборы, все есть в достатке, и руководство, самое главное, помогает нам выполнить наши грантовые проекты. Ничего не хватает? На данный момент ничего не могу сказать. Все хватает. С коллегами бывшими поддерживаете? Да, поддерживаем. В основном в моей предыдущей лаборатории большинство коллектива было из Китайской Народной Республики, так же как руководители, поэтому, когда я там работал, мы находили с ними общий язык, и мы в целом поддерживаем дружеские отношения. Очень хорошо. Спасибо. Смотрите, я почему очень хотел к вам заехать. Мы ровно 10 лет назад открыли научно-образовательный центр Сирии. 1 сентября 2015 года. Но, к сожалению, 1 сентября этого года я не смог в силу известных обстоятельств, международных мероприятий у нас были. Вот. Но очень хотелось посмотреть, что же за эти 10 лет произошло. Вот. От первого шага с 1 сентября 2015 года и вот, по сегодняшний день. Вот я вижу, что движение очень серьезное. Да. Кроме школы еще и университет возник, вот, лабораторный комплекс, причем по самым разным направлениям. Да, сейчас мы еще немножко расскажем. Я не знал, как обеспечить безопасность и качество этих вакцин. Поэтому сейчас вот периодически в наших лабораториях мы оценили нашу работу в области иммунотерапии рака. Мы в рамках тоже грантовой программы федеральной территории разрабатываем так называемые иммуноадъюванты, потому что вакцины, по сути, там они как дрова, они позволяют развиться иммунному ответу, но иногда их надо еще поджечь. Вот для этого мы разрабатываем, что мы называем иммуноадъюванты, это молекулы РНК, которые кодируют провоспалительные факторы. При введении в опухоль они заставляют ее воспаляться и тем самым в рамках всего организма индуцировать иммунный ответ против опухоли. И вот сейчас на мышах мы получили уже замечательные результаты. Тоже надеемся, что в следующем году это будет готово к клиническим исследованиям. И масса еще проектов, о которых просто нет времени сегодня рассказать. Вот. Но не одними только, естественно, проектами в области биомедицины или разработки лекарств мы живем. У нас хорошее очень направление нейротехнологий. У нас один из молодых ученых, наш Борис Сагалаев, не смог сегодня присоединиться. А это тоже прекрасный пример работы программы федеральной территории. Это русскоязычный гражданин Эстонии, который работал в Германии и благодаря грантовой поддержке теперь приехал в Сириус. Он разрабатывает очень интересный подход, мы его называем осязашка. Это способ человека заставить чувствовать виртуальное изображение. То есть фактически он разрабатывает алгоритмы и устройства, которые позволяют передавать тактильные ощущения от изображения на экране на рецепторы. И фактически вы можете, там, гладя экран телефона, на котором изображена кошка, чувствовать, собственно, шерсть кошки. Да, действительно. Мы очень надеемся, что где эта технология может применяться, например, для дистанционных операций, когда хирург будет, конечно, чувствовать, собственно, что пациент он оперирует, чувствовать орган, чувствовать сосуды, полностью передача тактильных ощущений. Мы надеемся, что это потом будет работать и в другом направлении, чтобы, например, возвращать осязание людям с протезированными конечностями, например, чтобы полностью симулировать эту тактильную чувствительность. Вот это пример исследования в области нейротехнологий. Ну а еще одним направлением, которое у нас очень активно развивается, это информационные технологии и искусственный интеллект. Я передаю слово Константину Гнеткову, как раз наш представитель центра. Благодарю, Роман Алексеевич. Владимир Владимирович, Константин Гнетков, представляю Центр информационных технологий и искусственного интеллекта. В центре работает много групп ученых. Я представляю только одну из них. Мне доверили рассказать обо всех.
Наша группа вошла в университет Сириус благодаря программе развития федеральной территории Сириус. Мы выиграли грант. Тематика гранта связана с разработкой новых методов противодействия ранее неизвестным квантовым угрозам. Я считаю, что это, пожалуй, самое интересное, самое важное направление развития, поскольку появление квантовых технологий... Угроза? Да, новые Что ранее такое неизвестные. квантовая угроза? Дело в том, что появление квантовых компьютеров тут же скомпрометирует все существующие у нас средства шифрования, особенно с открытым ключом. Быстро скрывается очень. Да, по сути, квантовые компьютеры могут выполнять очень быстро параллельно действия. И та сторона или корпорация, у которой появится эта технология, она, скорее всего, будет скрывать в первую очередь то, что она ей обладает. Именно чтобы скрывать чужие шифры. Подсматривать, что другие делают. Как можно дольше, совершенно верно. Поэтому мы не знаем, когда этот момент наступит, и должны загодя на перспективу разрабатывать алгоритмы постквантового шифрования, методы, алгоритмы, технологии оценивания устойчивости наших блокчейн-экосистем, цифровых платформ российских, и, соответственно, развивать программно-технические средства обеспечения этой устойчивости. Вот, собственно говоря, это то, чем мы занимаемся в рамках нашего главного гранта. Есть другие направления, поскольку Центр информационных технологий и искусственного интеллекта, мы занимаемся вопросами безопасности искусственного интеллекта, больших языковых моделей, других моделей, и очень много работаем смежно с коллегами, поскольку в 60-е годы приблизительно в нашей стране появился лозунг «программирование – это вторая грамотность». Сейчас ровно то же самое касается искусственного интеллекта. Он применим ко всем технологиям, где накопились большие данные, они у всех есть. Собственно, в прошлом году Нобелевскую по химии получили два специалиста, которые разработали модель искусственного интеллекта, которая прогнозировала пространственную структуру белков. И мы надеемся, что где-то на этом междисциплинарном взаимодействии у нас рано или поздно появятся такие результаты. Но как Сколько сейчас работает по этому направлению? именно по направлению квантовых технологий, порядка 27 человек сейчас. Мы достаточно солидной группой, 6 докторов наук пришли под этот грант, большей частью из Петербурга, кстати, релоцировались. И из разных заведений, из разных учебных центров. Небольшой, наверное, секрет, что в области информационной безопасности многие выходцы из силовых структур. Я, например, заканчивал известную вам военно-космическую академию имени Можайска. После, естественно, мы работали в разных научных центрах. Соответственно, сформировали такую... Здесь получился такой центр интеллектуальной сборки специалистов. Да, со всей страны. И мы надеемся, что по итогам этого этапа у нас уже будут прототипы так называемых SDK, программных инструментов для сборки инструментов, обеспечивающих постквантовые алгоритмы безопасности. И на втором, на третьем этапе мы будем пробовать их внедрять. Дополнительно, естественно, мы занимаемся обучением, подготовкой кадров. Мы относительно молодой центр, у нас еще как таковых не было выпуска какой-то специальности, мы активно готовим программы дополнительного образования. И наши выпускники, магистранты, они уже сейчас работают в крупных федеральных компаниях, Ядро, Сбер, Росатом, защищают критическую и важную информационную инфраструктуру. То есть это ваши промышленные партнеры. Ближайшие, прямые, да, мы с ними активно взаимодействуем. Собственно, да. И как долго уже работает это? Мы, по сути, завершили первый год. Сейчас мы на втором этапе выполнения гранта. Первый год мы успешно защитили, сдали. Мы не останавливаемся, мы работаем с небольшим перевыполнением. Мы надеемся, что сумеем показать все те результаты, которые обещали, и даже, может быть, чуть больше. Спасибо. Да, Владимир Ильич, вы показали лишь очень маленькие долю того, что у нас происходит. Уверяю вас, здесь используется практически каждый квадратный сантиметр пространства. И огромное вам спасибо, что в свое время приняли решение передачи олимпийского наследия под развитие образования и науки в России. Были предложения сделать торговый центр. Да, знаю. Спасибо, что этого не случилось. Это получше. Благодаря Елене Владимировне здесь действительно создалось такое место силы уже в области науки и технологий. Роман, вам спасибо. Спасибо вам огромное. Спасибо.